Главное выбрать хороший. Хайповая тема, кстати, тоже здорово. Да, но... Потому что там не видно. Раз, два, три. Иначе потом... Так, следующий. Герасимова Вера и Орлова Евелина. Нормально, сколько у нас тут Орловых? О, я ее знаю. Я знаю половину. Аня, не мешай. Я тоже готова. Ну тогда не девчонки. Надо держать. Давай. Я видел закат, твой метро полный соблазна. Мне так жаль, я не смог тебя удержать. Капли летят, но скоро буду держать. Зубы глубоко, до крови кусали тело. В теплую землю капала пена с губ. Люди страдают на планете Земля, им больно. И тогда мы замыкаем круг. Научиться брать ради Черного моря. Обнять стариков, поцеловать и простить. Мне нравилось искать в тебе смысл в объятиях твоих тонких спин. Полный круг сансары сделает колесо. И все снова тут. Планета эксперимента делает шаг. Другой мир полон любви, и он так близко. Планета эксперимента делает шаг. Другой мир полон любви, и он так близко. Планета эксперимента делает шаг. Другой мир полон любви, и он так близко. Следующая. Кашина Настя. Это нормально. Ну, она у нас богачка. Каким мы номером? А уже 9. Следующие участники Хьюз, Аня и Царькова Мария. Да, это наши. Это наши.
О, это бабенцы, кроссы классные. Так, не надо меня так делать. Да. Пожалуйста, большая просьба, Ирина Сергеевна, заново музыку можно? Мешатели. Да, классно. Спасибо большое. Пронина Анастасия. Не, ну было круто. У нас у единственных нормальный. Ее реакция. Спасибо. Смирнова Оля. А, не верти. Я так знала, Поливан. Taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Спасибо. Не держусь руками за тобой, как за облаками. Я кусаю губами, небо и тебя обнимаю. Словно во свете можно все, даже больше еще. Я себя поджигаю. По пути тебя
Волосова есть? Интересно будет, чувствую. Ой, интересно есть. Момент какой-то такой. Так, внимание, ребята, в этом году столько желающих показать свои таланты, поэтому мы не успели сегодня на 2 переменах только показали